В России взялись за чистки ближайшего окружения российского диктатора Владимира Путина. Как сообщил телеграм-канал «Дневник разведчика», бывший соратник Путина Владислав Сурков, который занимал должность замглавы администрации президента страны-агрессора, экстренно покинул Россию. Отмечается, что на него могут открыть уголовное дело, связанное с курированием украинского направления и распределением бюджетов в период с 2014 по 2020 год. По данным телеграм-канала, в ближайшее время Сурков может быть объявлен в федеральный, а затем и в международный розыск. При этом сам Владислав Сурков в комментарии журналистам заявил, что не располагает информацией о своем отъезде из России. Как отметила в эфире программы «В прицеле» Ольга Курносова, секретарь форума российской оппозиции в поддержку Украины, в России ищут виновных на фоне провала российского вторжения и краха экономики. По ее словам, в Кремле взялись за Суркова, ведь именно через него шли деньги прихвостням Путина в Украине. Путину-то докладывали, что тут уже красные ковровые дорожки закуплены, и хлеб, соль в каких-то эпических масштабах имеется, и все ждут, когда Путин придет. Оказалось, все не так. Значит, что значит все деньги, которые Путин сюда вваливал, разворовали эти самые Медведчуки, ну, конечно же, вместе с тем же самым Сурковым, он же был куратором. Ольга Курносова также напоминает, что на прошлой неделе был задержан бывший заместитель министра обороны России Руслан Саликов, который был правой рукой Шойгу. Его обвиняют в создании преступного сообщества и легализации преступных доходов. Эксперт отмечает, что подобные чистки характерны для диктаторских режимов. Любая диктатура со временем все больше и больше раскручивает механизм репрессий и начинает сажать ближайшее окружение диктатора. Отметим, информация о выезде Суркова официально не подтверждена, а пресс-секретарь российского диктатора Дмитрий Песков заявил, что не знает об отъезде Суркова из России. Путина подставили. Это не должно было попасть в эфир. И, похоже, кого-то сегодня уволят. Полковник Путин пост сдал. Генерал-полковник пост принял. Этот человек может стать президентом России после Путина. Кремль атакует еще одну республику. Огромные деньги выделены на штурм. Мы готовы прямо сейчас. Началось. В эти минуты Путина рвут в Кремле. Патрушев слил скандальное видео. Компромат на Орбана. В Венгрии рванула бомба. Эрдоган поднимает ракеты и авиацию. Тегеран и Москва ответят за все. Темы жгут. Поехали. Да, вы знаете, давайте-ка я еще раз скажу, потому что перешило, да? А ведь эти уже знаменитые кадры 8 марта – это не просто случайно слитое фирменное покашливание гадкого путенка. Нет, это спланированная акция. Более того, это начало свержения Владимира Путина. Да, вы знаете, давайте-ка я еще раз скажу, потому что... Причем тут Брежнев, я расскажу немного позже. Но главное, что позорное видео за 8 число могли слить в сеть по личному заказу Николая Патрушева. Полковник Путин пост сдал. Генерал-полковник пост принял. Ну, давайте обо всем по порядку. Вообще очень интересные вещи у них там на болотах происходят. Пауки в банке начинают пожирать друг друга. Вы сбрендили совсем, что ли? Тупые вообще, как этот стол. Это чья корова мычала. Ну да ладно. В Кремле говорят, это мы типа случайно опубликовали неотредактированное видео поздравления нашего Пыни. Пресс-служба Кремля по ошибке опубликовала неотредактированное поздравление Путина с 8 марта. Видео провисело 4 минуты и, похоже, кого-то сегодня уволят. Ой, да что вы говорите? Я тебе не верю! Вот и даже так называемые Z-блогеры не поверили, что в этой ГБшной, сексотной рашке случайно залили не вылизанный, не стерильный ролик с Путиным. Ну не бывает такого. Да, чуть не закашлялся. Много говорил очень сегодня. И тут же начали ныть Z-блогеры. Говорят, отца-батюшку слить хотят, убрать физически. Ну, послушайте, что они пишут. Такого не могло быть. Не могли не проверить перед тем, как выкладывать. Просто не могли. В системном понимании это бунт. А если вспомнить недавний выброс про падение уровня доверия, так сложно не прийти к мысли, что бунт хоть и беспощадный,
но осмысленный. Так, стоп, вы услышали, да? Это бунт, это начало свержения, об этом мы немножечко позже поговорим. А что там про снижение доверия к Путину говорится? А вот что. Рейтинг Путина упал до минимального уровня с начала войны. Только треть россиян называют Путина среди политиков, которым доверяют. Во дела. Путина враг номер один. Трус и трус. И все, больше о чем о нем еще говорить? Ну да ладно, вернемся к кашляющему Путину на 8 марта. Послушаем далее этих так называемых Z-патриотов. Тот, кто слил черновик, знает, что его вычислят, но не боится. Лично я даже боюсь делать выводы. Лично я не раз говорил, в том числе вам. Предатели и внутренние враги попытаются нанести удар по Владимиру Владимировичу, атаковать его. И это произошло. Так. Кто это хочет атаковать Путина? Кто это прямо сейчас хочет начать процесс свержения бункерной моли? Я вам покажу этого человека. Да вот же он. С 2014 года на Украине киевскими властями убито около 17 тысяч мирных жителей. Из них порядка 400 детей. Ранено свыше 32 тысяч человек. Да, друзья, это лично Николай Патрушев, еще один неадекват, других в Кремле просто не бывает. И он давно хочет отомстить Путину, уже несколько лет точно, убрать его с трона. Почему? Давайте разбираться. До 12 мая 2024 еще года, 16 лет, Патрушев был секретарем Совета Безопасности Российской Федерации. Главный чекист России, верный друг Путина и просто герой России. Вопрос, который мы сегодня обсуждаем, он исключительно актуальный, но я позволю себе несколько шире взглянуть на эту тему. Вот, казалось бы, все в шоколаде у этого Патрушева, а потом вдруг, как гром среди ясного неба, неожиданная отставка. Вот почему? Существует гипотеза. Путин — лишь витрина, а реальную стратегию формирует Патрушев. Ну, как интересно, правда? А ведь еще не стоит забывать, что Патрушев вообще-то знает Путина с молодости, знает его все секреты, все тайны, все, так сказать, скрытые файлы его ужасающей биографии. Соратник Путина еще со времен ленинградского КГБ. Патрушев стоял у истоков современной силовой элиты. Да, и вот поговаривают, что Путин просто панически, маниакально боялся того, что новым Пригожиным для него станет именно Николай Патрушев. Ну, вообще-то как в воду глядел. Он может, Патрушев, работать против Путина? Ну, вы знаете, он всегда работал против Путина. Всегда. То есть, собственно, он этого не скрывал. И вот смотрите, Патрушев — это старый, проверенный, циничный, жестокий гэбист. И он, в отличие от Пригожина, может довести свою цель, свою миссию до конца. Имею в виду убрать бункерную моль. Не из-за доброты, нет. Дело вместе. Западные аналитики подчеркивают отсутствие преемника, усиливает риски. Если режим начнет сыпаться, это может спровоцировать острый политический кризис. Путин-то понимает, что Патрушев знает слишком много и что он становится для него опасным. Именно поэтому бункерный убирает Патрушева и делает его своим помощником. То есть фактически превращает в политического трупа. И вот, естественно, Патрушев такого простить не может. Чем же он ответит Путину в году 2026? Как отомстит? И кажется, Патрушев уже мстить начал. Вот первый этап — это слитый видеоролик с кашляющим Путиным. Но это только начало. Некоторые эксперты подозревают целенаправленный удар по имиджу Путина. Да, это только, так сказать, пролог. Поговаривают, что старый гэбист Патрушев вот сейчас, в эти дни, пошел в атаку и начал полномасштабную кампанию по свержению Путина. Вот сейчас, друзья, внимание. По мнению Z-блогеров, идет процесс десакрализации Владимира Путина. Ну вообще, десакрализация — это такой процесс, при котором что-то теряет свой священный сакральный статус. Ну, по отношению к Путину, вот в его случае, что же задумал Патрушев? А я вам покажу. Вот скажите, каким вы запомнили Ельцина? Вот таким, правда? Пьяным и неадекватным. Ну хорошо, а каким вам запомнился Брежнев? Старым, немощным, да?
Да, вы знаете, давайте я еще раз скажу, потому что... Да, друзья, Патрушев, кажется, действует очень, знаете, я бы даже сказал, изощренно. Он хочет, чтобы Путин, его обидчик, уже сейчас воспринимался россиянами как Брежнев, старым, больным, короче, таким, которого следует убирать, пора. Ну это просто дурь какая-то, чушь. Нет, это не чушь, далеко не чушь. Так более того, Путин начинает еще больше звереть и срываться, типа как даже на своих, убирать своих. Сначала попадает под раздачу правая рука оленевода Шойгу. Задержан первый заместитель Шойгу Руслан Саликов. Он на протяжении десятилетий считался одним из самых влиятельных чиновников в силовом блоке. Следственный комитет возбудил против Саликова уголовное дело. Чиновника подозревают в создании преступного сообщества, получении взяток в особо крупном размере и многочисленных эпизодах растраты бюджетных средств. Да ладно, Саликов, тут серый кардинал Кремля Владислав Сурков может сесть в тюрьму. Правда, не может. Вот сбежал. Z-каналы пишут о возможном уголовном деле против Владислава Суркова. По их данным, бывший помощник Путина и серый кардинал Кремля якобы покинул Россию на фоне рисков уголовного преследования. Путин скоро там всех своих пересажает со страху. Бить надо первым. Драчун ты, кремлевский. Ладно, давайте от кремлевского террориста перейдем к американскому миротворцу. Так, кстати, мы тут с коллегами порылись в архивах, и вот что Трамп говорил про войну с Ираном в далеком 2013 году. Барак Обама тогда был президентом США. Наш президент начнет войну с Ираном, потому что совершенно не способен договариваться. Он слаб и неэффективен. Понятно, вопросов нет. Правда, война с Ираном в 2026 году продолжается. Взрывы по всему миру. Вот, например, Доха. Oh my god. Oh my god. Да, иранские террористы бьют куда видят, по странам НАТО в том числе. Снова была попытка ударить по Турции. Баллистическая ракета вошла в воздушное пространство Турции. Ее перехватили системы противовоздушной и противоракетной обороны Альянса. Это уже второй такой случай за неделю. И тут, ясное дело, активизировался турецкий президент Реджеп Эрдоган. После первой ракеты мы предупредили Иран, но несмотря на предупреждение, он продолжает провокации, которые ставят под угрозу дружбу Турции. Да какая там дружба? Ну о чем вы говорите, Реджеп Таибович? Ну, кстати, я же не зря сказал, что Эрдоган активизировался. Вот провел недавно разговор с Владимиром Зеленским. И вот к чему пришли. Следующий раунд переговоров между Украиной и РФ может состояться в Турции, об этом заявил президент Украины. Ну а параллельно с тем, как Зеленский говорил с Эрдоганом, Трамп вновь посплетничал с Путиным. Ну и извините, я просто не могу подобрать другой глагол. Ну, честно, я старался. У меня был очень хороший разговор с Путиным, и на линии было много людей с нашей стороны, с его стороны. Мы говорили об Украине, которая продолжает отчаянно сражаться. Между Путиным и президентом Зеленским огромная ненависть. Они, кажется, не могут договориться. Но я думаю, что это был позитивный разговор на эту тему. Я сказал, что вы могли бы быть более полезны, если бы закончили войну против Украины. Это было бы более полезно. Вот скажите честно, вы что-то поняли с этого набора предложений? Я, например, нет. Я понимаю только, что Трамп продолжает умиротворять агрессора Путина. Ну реально. А еще у Дональда колоссальные проблемы внутри страны. Впереди выборы в Палату представителей. Война на Ближнем Востоке продолжается. Цены на бензин растут. И гражданам США это очень не нравится. Избирателей очень важны цены на бензин, потому что в Соединенных Штатах машина – это не роскошь, это средство передвижения. И особенно в сельской местности, поэтому если подскакивают цены на бензин, а у меня подскочили они буквально на 80 центов за последнюю неделю, я живу в штате Висконсин. И да, американцы не молчат, это вам не скрепные, зашуганные россияне. Тут вот такая интересная петиция появилась. 1000 американцев подписаны петицию с требованием призвать в армию и отправить на иранский фронт младшего сына президента Дональда Трампа Бэрона, пишет немецкий таблоид Bild. Да, но Трамп в своем репертуаре, он все-таки стреляет себе в ногу перед выборами. Вот смотрите, он заявляет, что собирается снять нефтяные санкции против некоторых стран. Вот лидер США не уточняет, про какие страны
пытается сказать. Но раньше США, я напомню, позволяли Индии покупать российскую нефть в течение месяца. Ну как он такое? Вот это типичный Дональд Трамп. Предугадать его невозможно. Да, это был типичный Трамп, а теперь, вашему вниманию, типичная путинская консерва. Виктор Орбан. Противостояние Орбана и Зеленского выходит на новый уровень. Нет, я бы сказал по-другому. Противостояние Виктора Орбана с адекватностью выходит на новый уровень. И эту битву Орбан уже давно и безнадежно продул. Правительство Венгрии в понедельник вечером приняло постановление, которое уже подписал Виктор Орбан, о изъятии валюты и ценностей с инкассаторских автомобилей Ощадбанка, пытаясь создать юридическую основу для своих действий. Ну что тут скажешь? Ой, дурак! Это да, но вообще-то Орбан слетел с катушек окончательно на всех фронтах и у себя дома тоже. Что касается премьер-министра Орбана, его часто обвиняют в каких-то пророссийских настроениях. Это ерунда. У него не пророссийские настроения, он не пророссийский политик, он провенгерский политик. Но это точно он кремлевская шестерка. И вот показательная история. Вы же знаете, в Венгрии впереди парламентские выборы. Судя по соцопросам, Орбан их может, понятное дело, с треском проиграть. И смотрите, до чего опускается путинский раб Орбан, чтобы победить своего соперника Мадьяра. И делает вот следующую вещь. Он, внимание, под ручку с Кремлем, с Путиным, секс-шантаж, ГБшный стиль. Он теперь и в Венгрии. Лидер венгерской оппозиции Петер Мадьяр предупредил, что стал жертвой классического компромата российского типа, и неизвестные люди, связанные, по его словам, с правящей партией и спецслужбами, готовятся опубликовать якобы компрометирующее интимное видео с его участием. А вот теперь самое главное. У Кремля, у Путина лично есть убийственный компромат на самого Орбана. Вот так это все работает в России. Вот так. Я ни в коем случае не оправдываю Орбана, но просто Кремль работает масштабно. В Будапеште, в том числе венгры, делайте вывод. Российские спецслужбы могут иметь видеокомпромат на Виктора Орбана. Об этом сообщает The Insider. Это объясняет, почему венгерский лидер демонстрирует такую любовь к Путину. Друзья, если вам вообще интересно, какой именно компромат есть у Путина по отношению к Виктору Орбану, напишите, пожалуйста, в комментариях. На самом деле, эта история уже известна. Если вы хотите отдельный выпуск, пожалуйста, сделаю. И пока мир сходит с ума, вооруженные силы Украины работают на славу. Важный момент, друзья. Хотите себе настоящий российский трофейный ударный дрон-куб? Тогда у меня для вас очень хорошие новости. Подразделению 429-го отдельного полка беспилотной системы «Хелес» из-за критической необходимости нужно очень оперативно купить бус для подвоза боеприпасов. Поэтому запускается конкурс на уникальнейший лот, усаженный силами именно этого подразделения, почти невредимый тот самый российский ударный дрон-куб. QR-код вот прямо сейчас, в эти секунды на ваших экранах. Условия для участия в описании под этим видео. И, конечно же, слава вооруженным силам Украины. Ну и напоследок. В Крыму уничтожается российская авиация. Там вертолеты горят, самолеты. Юг России, юг самой России тоже в огне. В частности, Сочи, Адлер, Анапа. Послушайте. Короче, сбили сейчас беспилотник над Адлером. Такой хлопок был, я думаю, я сдохну. Ну, как говорится, за что боролись. А кремлевский маньяк в 2026 уже году все еще верит, что может победить Украину. Не дождется. Друзья, подписывайтесь на YouTube-канал Униан. На сегодня все. Счастливо.